so easy, you can do it. All you gotta do is put your back into it. Swing your arms. Хей, всем привет, ребята, и вы на моем канале, и это влог. Мы сегодня приехали на мероприятие, и сейчас будем смотреть и купаться даже, потому что не погнали. Вот мы уже к нему подошли, буквально воду, все прекрасно видно, да, мы уже даже пофоткались. Еле нашли спуск к нему самому, потому что сверху было небезопасно его фоткать, вот. И мы фоткались с ним. Вот так вот. Сейчас я подошла к маленькому водоспаду. Здесь примерно дают купаться детям и всякое прочее. Вот. Сейчас я буду там плавать. В общем, я уже поплавала. Сейчас мы будем отправляться домой. Такой мини-маленький влог. И хочу спросить, где вы побывали, в каких странах, и где вы видели спать. Да, и какой город вам больше всего понравился. Всем спасибо за просмотр, всем пока-пока. Мечтал увидеть себя на луне, закрыть глаза и просто в космос улететь. Так часто с детства, глядя в небо, каменел. Я знаю, смотрит на меня он, мама. Я загадал желание, мама.